Бүгін облыс әкімі Құмар Ақсақалов елдегі төтенше жағдайға байланысты сәуірдің 1-нен Петропавлға кіріп шығуға шектеу қойылатындығын жеткізді. Кезекті халыққа үндеуінде өңір жетекшісі мұның барлығы коронавирустың алдын алу үшін атқарылып жатқан шаруа екендігін баяндады және тұрғындарды түсіністік танытуға шақырды. Құрметті жерлестер, бүгінгі күні еліміздің барлық өңірлерінде коронавирус жұқтыру жағдайлары тіркелді. 8 қала карантин режиміне өтті, басқа қалаларда шектеу шаралары қабылданып жатыр. Учитывая всю серьезность ситуации, мы также вводим ограничительные меры с 00 часов 1 апреля 2020 года. Вокруг города Петропавловска будут установлены блокпосты по основным направлениям. Выезд, въезд только при необходимости. Кроме проверки документов будет проводиться анкетирование, санитарный и ветеринарный контроль. Задача блокпоста – обеспечить передвижение только при необходимости на работу, по деловым вопросам, в больнице и так далее. В районах области также усилены карантинные посты на дорогах с правом ограничения передвижения. Это значит, что жители могут пересекать границы районов только по конкретной необходимости. Все другие причины, в том числе семейные торжества, должны быть ограничены либо отменены. Аэропорт уже закрыт, продажи билетов на поезда приостановлены. Железнодорожный вокзал принимает только пассажиров, которые купили билеты до 27 марта. Это уже не рекомендации, а требования чрезвычайного положения. Эти правила должны неукоснительно всеми соблюдаться. У полиции будет право следить за исполнением этих правил. Важно понять, что чем больше вы находитесь в общественном месте, тем больше рискуете. Безответственность не должна стоить кому-то жизни или здоровья. Детские сады работать не будут. Пожилым людям старше 65 лет рекомендуется оставаться дома. Вводится ограничение появления в общественных местах не более 3 человек с соблюдением дистанции. Дети только в сопровождении со взрослыми. Государственные учреждения, больницы, правоохранительные органы, коммунальные службы будут работать в обычном режиме. Остальные учреждения и предприятия должны перевести работников на дистанционный режим, если есть возможность. Точки общепита могут работать в режиме доставки еды. Филиалам банков и почтовым отделениям нужно четкое планирование визитов клиентов во избежание скопления людей. Не более 5 человек в очередях. Надо соблюдать дистанцию в 2 метра. Время работы общественного транспорта также будет ограничено с 7 часов утра до 20:00 вечера. Усиливаются дезинфекционные меры. С сегодняшнего дня начинается дезинфекционная обработка территории общественных мест, тротуаров, площадей перед торговыми центрами. Уважаемые земляки, врачи сегодня выполняют большую работу. По поручению президента нашей страны заработная плата медицинским работникам, которые задействованы в противоэпидемических мероприятиях, будут существенно увеличены. Выплаты будут производиться в течение 3 месяцев по 3 группам риска заражения. Очень высокого риска. Это врачи, средние и младшие медработники инфекционных стационаров, включая отделение реанимации. Надбавка составит 20 минимальных зарплат или 850 тысяч тенге. Высокого риска. Врачи, средние и младшие медработники провизорных стационаров и скорой помощи. Надбавка составит 10 минимальных зарплат или 425 тысяч тенге. И среднего риска – это врачи, средние и младшие медработники карантинных стационаров, санитарные врачи, водители скорой помощи. Надбавка составит 5 минимальных зарплат или 212 тысяч тенге. Құрметті жерлестер, шектеу шараларын, талаптарын орындау керек. Бұның барлық адамдардың денсаулығы мен өмірін сақтауға бағытталған.